Привет, буду начинать новую торговую сессию. Увидел, что рынок сейчас у нас довольно-таки в активной стадии. Некоторые монетки сильно стреляют. Там мне были еще несколько монет здесь показывало, которые очень сильно падают. Поэтому решил быстренько открыть терминал, скринер и думаю получится заключить несколько интересных сделок. Сегодня начинаю с баланса в 95. Вчера на нем остановился, сегодня мы с него и продолжаем. Риск на сделку у меня по-прежнему 3% от баланса, риск на всю торговую сессию 10%. Открыл первую сделку по монетке BAND или BAND. Увидел, что здесь данная монета находится в лонговом движении, скажем так. Мы это видим и на часовике, и на 5-минутке особенно хорошо это видно. В данный момент после сильного импульса мы стали в такой небольшой локальный боковик, и в этом боковике не было никаких ярко выраженных движений в какую-либо сторону. И вот сейчас мы начали поджиматься к верхней границе, по идее поджимается на пробой по тренду. И как мне кажется, большинство трейдеров здесь заманивает на открытие лонговых сделок, чтобы трейдеры открывали сделки по тренду. Есть возможность ставить короткий стоп-лосс. И именно поэтому я открыл шортовую сделку против всех тех, кто сейчас будет открываться по тренду, скажем так, пытаться взять какое-то хорошее соотношение и заходить в лонговую сделку. Именно поэтому открыл шорт и попытаюсь взять на сбор их стопов какой-то 1,5-2% движения. Вот, наверное, за вот этот ближайший минимум. Там, скорее всего, будут большая часть стопов. Там примерно и поставлю свой take profit. Допускаю в этой сделке возможность одного перезахода, если меня каким-то сквизом выбьет и останется, скажем так, общий сетап не сломается, то допускаю возможность одного перезахода здесь. Okay, let's go. К сожалению, здесь меня выбило резким импульсом вверх. Скорее всего, скажем так, структура сломана, и перезаходить я все-таки здесь не буду. Зашел в еще одну сделку, думаю, она должна быть быстренькой. Давайте быстро поставлю свой take profit примерно на 95. Вот сюда. Смотрите, я здесь увидел, что монета очень сильно падает, был какой-то небольшой, точнее же, даже большой рост, после этого сильно вкатали. И все вот это падение мы двигались очень быстро, и сейчас возле, скажем так, уровня начали замедляться. На этом фоне мне показалось, что некоторые трейдеры могут торговать какой-то отскок, попытаться ловить, либо же разворот. И за вот этими уровнями могут спрятать свой короткий стоп-лосс и брать потенциально большое движение. Именно поэтому я открыл здесь шортовую сделку и хотел взять буквально там какое-то 1% движение на обновление минимума. И по возможности заработать на стопах тех трейдеров, которые открывают лонговые позиции. Я увидел, что движение как-то не идет, очень вяло все движется. И решил, принял решение, что закроюсь я руками по рынку. Да, чуть-чуть меньше профита будет, но лучше тут по ситуации, как мне показалось, действовать и закрыться прямо сейчас. Открыл третью сделку. Давайте быстренько подправлю стоп-лосс. Надеюсь, не зря здесь открылся. Я видел, что был какой-то импульс, цена немножко постояла, и случился новый импульс. Тут, в принципе, сейчас происходит, точнее, такая же ситуация. После импульса мы немножко стоим, и начало какого-то импульса начало происходить. Но мне показалось, это какая-то больше ловушка, потому что не сам импульс, а какие-то просто свечи начались больше обычно. И на этих свечах, если это действительно ловушка, трейдеров заманивает открывать лонговые позиции, и, скорее всего, мы какое-то движение вниз должны дать. На этом фоне я хочу взять какое-то 1% движение вниз и закрыться на стопах лонгистов.
Отлично, нас закрыли по тейк-профиту. В принципе, произошло так же, как я и рассчитывал. Закрыло всех тех, кто заходил вот в этом верхнем накоплении в лонг. Их сейчас примерно 1% движением закрыло по стоп-лоссу. Но именно тех, кто заходил там с какими-то большими плечами и коротким стоп-лоссом. Поэтому третья сделка закрылась по тейк-профиту. Наверное, на этом буду заканчивать первую торговую сессию сегодня. Получилось у нас плюс $2. Очень такой небольшой результат, но в любом случае приятно. Я думал, может даже закончить чуть раньше торговую сессию, но там был небольшой минус, и это, наверное, такая тоже моя проблема, которую я еще не решил. Мне не особо приятно закрываться в минус. Как мне кажется, мне должно быть плюс-минус все равно, я не испытывать никаких эмоций в этот момент не должен, но все равно как-то морально неприятно, и поэтому я открыл еще одну сделку, но также долго сидел, искал, подбирал по стратегии, нашел, открыл, получилось взять небольшой профит, и она нас вытянула сейчас в небольшой плюс. Поэтому закрываю я эту торговую сессию в небольшой плюс, и скорее всего вечером еще одну торговую сессию открою, сделаю и запишу.